Доброе утро, страна. Да вы с ног сшибете. Мама дорогая, страшно кормушку доставать. Сейчас все будет. Полная закрома родины. Дайте хоть поставить, мне роста-то не хватает. Ой, мама, ой, мама. Если меня кто сожрет, я не виновата. Вон кто-то. Вылезай скорее, вылезай. Вот, все вылезли. Поехали. Ого-го. Ничего себе, понятно вам, что тут происходит? Я их побаиваюсь. Ну, вот так вот я покажу. Я, конечно, понимала, что они подросли в мое отсутствие, но не так. Доброе утро. Короче, слава богу, что первый вариант не снялся. Я еле поставила кормушку. Мне роста не хватает. Они такие слоны. Все поставили высоко, я не допрыгиваю. Но это еще ничего. Вот эту литровую банку воды, мои руки туда не достают. Вот туда, куда я достаю, вот так ее осталось ставить, она у меня упала. Я это еле подняла. Все это снимается, как я думаю, ничего не снимается. Ну, в общем, вот ваши слоники. Это уже именно мантят, это я не знаю даже кто, гиганты какие-то. Вот такие вот. Ну, сегодня много, наверное, всяких моментов мы снимаем. Так что смотрите, радуйтесь. Вот такие они. Птенцы. Здоровенные. Ну, доброго вам дня, ребят.
Сидеть, молодец. Какой красавец. И сидеть, и лежать. Чего продажный какой. Стой, сухарь дам, не уходи. Вот заманиваем собаку с улицы. Потому что она сейчас пойдет и будет мешать кормить кошек. Вот ей не нужна кошачья еда, но повредничать мы мастера. Но за сухарь продались. Эх ты, продажный мой. У нас самый лучший собака в мире. А кто поспорит? Никто и не спорит. Ну что, ну за такое поведение, конечно, такому ломовому здоровому псу что нужно дать? Нужно дать сухарик. На, скорее. На, еще сухарик тебе мой сладенький мой, лапусечка. Сейчас пойдем с тобой на огород. Красавчик мой. Началось в деревне утро. Вот. Красавец. Красавец. Какой шлем у тебя. Да ты просто красавец. Просто. Неимоверно. Жалко сфокусировать. О, смогла. Ну, смотрите, какой ты красавец.
Цельный день на природе, уборки, немножко стал поприличнее, безусловно. Ну, в любом случае, приятно, что наводится какой-то порядочек. Что-то появляется, что-то как-то
налаживается. Еще тут от клематиса прошлогодние люди сразу собирают, а я вот... Ну, позор, да, я не спорю, позор. Но не может человек быть образцом показательным во всем. И когда все прилизано, это тоже, знаете, я думаю, неправда. И вообще все хорошее и светлое любит тишину. Вот я где, на огороде. Сейчас дожигаю мусор. Старую бочку вот ликвидировала, тащила ее. Вот она здесь стоит пустая, она вся прогорела. Я ее просто не знаю, подо что приспособлю. Я думаю, что я в ней посажу огурцы. Набью ее землей. Будет в ней огурцы расти. Вы знаете, что в бочках обалденно растут огурцы. Ну, а так пока на огороде бардак. Разброд и шатание это называется. Ну, ничего. Жизнь продолжается. Я вас всех призываю улыбаться. Вот, несмотря ни на что, улыбайтесь. Природе, погоде. Посмотрите, небо какое. Мыслимо не улыбаться в такую погоду. Всем добра. Всем добра. Тут еще конь не валялся. Это будет уже в другие дни. Сегодня уже сил больше нет просто. А здесь вот пока что-то как-то меняется. Ладно, всем добра и всяких благ.